Боливар не выдержит двоих. Мы с ревматизмом старые приятели. Скажите, а у вас как, приступами или все время ноет? Скажу вам прямо, дело наше дрянь. Собирайтесь-ка и пойдем выпьем. Деньги у нас уже в кармане. А? Мне нравится жить здесь. Кажется, не такой уж домосед. Ты ведь не собираешься упускать такой случай, да? Успеем добежать до канадской границы.